У нас тут частенько говорят, что все все про всех знают. Но что, если на самом деле никто не знает ничего? У меня предчувствие. Сегодня все изменится. Обязательно. На этот раз на тром чую. Уж оно не обманет. Осенью. Рада встрече, Джон. Нелегко тебя было найти. Что скажешь? Скажу, что меня теперь не Джон зовут. Забавно, да? И чего бы тебе меня искать? Мой муж ни разу тебя не видел. Ты был прав насчет него. Он поднимал на тебя руку. А это что? Просто царапина. Царапина, значит? Я хочу, чтобы ты вывез его в море на яхте и бросил в воду акулам на ужин. Говорят, она сюда только ради тебя приехала. Это соблазн, искушение. Сделай правильный выбор. У нас в Плимуте все про всех знают. У меня завтра важные дела. Знаю я про твои важные дела. Только вот такое ощущение, что я один не в курсе. Как это объяснить? Дил, хорошего тебе дня. Береги себя, ага. Мэтью МакКонахи, помоги мне справиться с соблазном. Энн Хэтуэй, Дайан Лейн. Ты от него избавишься? Ты не в своем уме. Жена говорит, ты упрямиться вздумал. На этом острове что-то не так. Говори, что происходит на самом деле. Да правды. Придется копать глубоко. Порой мы поступаем скверно из благих намерений. Море соблазна. В октябре.